Всем привет! Вы на канале Просто Жизнь или Einfach Leben, я Елена. Вы еще не успели за мной соскучиться? Сегодня я начинаю свое видео с вареников. Леплю не в магазин, а для себя. Скажу честно, когда мне совсем не хочется ничего готовить, а сегодня именно такой день, а готовить что-то надо, я леплю вареники. Так как у меня больше любят с картошкой вареники, леплю с картошкой. Для меня слепить вареники гораздо быстрее, чем, допустим, сварить там борщ или сделать какое-то блюдо. Поэтому это все делается быстро. Вот я налепила вареников, сейчас уже поставила воду закипать. Скоро придет Толик на обед, буду варить вареники. Ну, вареники-то варениками, но надо еще что-то приготовить. Поэтому я сегодня покажу вам простой быстрый салатик из свеклы. Кто не, как сказать, любит салаты из свеклы, но не любит варить свеклу, я вот нашла такой быстрый способ. У меня уже, кстати, стоит, вот я поставила кастрюльку, варится свекла в ней. Расскажу вам такой способ быстрый. В общем, ставите свеклу, заливаете водой от закипания. Дайте повариться ей 20 минут. Можете добавить чайную ложечку уксуса или сока лимона. 20 минут свекла поварится, сливаете воду и тут же заливаете ее прям очень-очень холодной водой. И даете постоять еще минут 10. Вот этот перепад температур и доводит свеклу до готовности. Ну, в общем, покажу вам салатик. И сегодня еще сделаю быстрые слойки. Тоже покажу. Быстро, вкусно. Вот свекла у меня уже закипает. Сейчас добавлю сюда. Ну, у меня есть и сок лимона, и уксус, что-нибудь добавлю. Я вам не сказала, для чего это добавлять. Уксус или сок лимона добавляется для того, чтобы свекла сохранила свой цвет. Была такой насыщенно красной. Хочу еще поделиться с вами таким вот лекарственным средством, можно сказать. У меня заболел сын. Кто не знает, моего сына зовут Сергей, ему 11 лет. И он заболел и очень сильно кашляет. И я, естественно, конечно, взяла препараты в аптеке, но не хочется сразу пичкать всякими вот этими лекарствами. Поискала сегодня способ, как избавиться от кашля в домашних условиях можно. И нашла вот один такой довольно легкий рецепт, но очень на него много положительных отзывов. Значит, что делаете? Это я вот уже перелила готовую баночку. Нужно взять 2 средних луковицы, порезать их кубиком, залить 1 стаканом молока, поставить на газ, все это довести до кипения, от кипения минут 5-10. Пусть оно у вас прокипит на медленном огне. Закрываете крышкой и оставляете настаиваться на 2 часа. После этого через дуршлаг сливаете вот эту вот жидкость, получается здесь молоко с соком лука. И все. Можно давать по чайной ложке через каждый час. Но пишут, еще кто-то добавляет сюда сок от половины лимона и добавляет столовую ложку меда. Ну, я не буду это делать, потому что оригинальный рецепт такой. Это уже остальное я прочитала в отзывах. Но отзывы на это очень хорошие, потому что сейчас как раз начинается такой период, когда начнут люди болеть. Вот, может быть, кому-то это пригодится, возьмите себе на вооружение. Я как раз посмотрю, как работает этот рецепт. В общем, если кому-то надо, пробуйте. И еще хочу поделиться с вами одним рецептиком. Отсвечивает, наверное, плохо видно вам. Здесь у меня смешана столовая ложка меда и чайная ложка куркумы. Кто не знает, куркума специя, и она является природным антибиотиком. И на начальной стадии заболевания, это тоже от кашля я вам показываю рецепт, на начальной стадии заболевания очень хорошо помогает. Но о свойствах меда, я думаю, вам не нужно рассказывать. Столовая ложка меда и чайная ложка куркумы смешиваем и даем на кончике чайной ложечки рассасывать как можно дольше, во рту держать, тоже каждый час. Как видите, все без всякой химии. И думаю, сначала стоит попробовать такими средствами, а уже потом обращаться к лекарственным средствам. Все, вареники мои готовы. Сейчас ребята будут кушать. Они у меня очень любят вареники с картошкой. Я больше люблю вареники с творогом. Но у меня сегодня нет творога дома. Но я заказала. На днях мне принесут. Пару килограмм заказала. Как давно уже мы ничего с творогом не делали. У нас что хорошо, то что мы живем в селе, и много людей держат крупный рогатый скот, и можно заказать
творог домашний, сметану, масло, все, что хочешь. Но я из домашнего только творог беру. Сметана, масло, все это жирное, и такое я не люблю. И у мои тоже дома это не едят. Вот. Ну, в общем, все, они сейчас будут кушать вареники, а я буду делать салат. Вот я уже очистила свеклу. Такого размера у меня средние свеколки. Очистила, вот уже отрезала кусочек, попробовала. Я варила 20 минут. От закипания 20 минут варила. И потом 15 минут в холодной воде она у меня стояла. И вот доварилась она до состояния готовности альденте, как называется. Немножко как бы сыровато внутри. Но на салат вполне пойдет. А если вы хотите, чтобы помягче прям свекла была, поварите еще минут 10. Я варила 20 минут, а хотите помягче, варите 30 минут от закипания и потом прям под холодную воду. И 15 минут пусть стоит в холодной воде. Ну, в общем-то, меня, допустим, устраивает такой результат. Она не сильно мягкая, но уже и не сырая. Для салата нам понадобятся вот такие ингредиенты. Значит, свекла у меня 3 средних свеколки, укроп, маленькая-маленькая луковичка. Если хотите, добавляйте лук, не хотите, не добавляйте. Мне нравится, когда в салатах есть совсем вот чуть-чуть вкус лука, совсем немножко добавляю, можете даже половинку луковицы. 2 зубчика чеснока, огурчик у меня, 100 граммов сыра где-то, заправлять буду майонезом, соль, перец. Если у вас нет сыра, можете не добавлять. У меня есть, я добавлю. Если нет, можно и без сыра сделать. Тоже получится вкусный салатик. Сыр можно потереть на крупной терке или порезать кубиком. Я буду все резать мелким кубиком. Вот нарезала свеклу кубиком. И сейчас точно так же порежу сыр и огурец. Если вы будете добавлять в свеклу уксус или лимонный сок, добавляйте уже минуты за 2-3 перед тем, как будете выключать уже в конце приготовления. Отвлекусь немножко от готовки и покажу вам. Мне вот пришел зонт. Я говорила как-то недавно в своем видео, где показывала вам свой зонтик. Говорила, что жду еще один зонтик, который идет на подарок. Вот он пришел. Посмотрите, очень красивый, да, этот зонтик. Наверху он черный, а под куполом получается звездное небо. Красивый зонтик, конечно. Очень удобно заказывать на Wildberries. Но что мне не нравится, допустим, вот этот зонтик я перезаказала уже 2-й раз. Первый раз мне он пришел, вот здесь вот была поломана спица. Нужно очень внимательно смотреть товар, когда его вам доставляют. И что мне не нравится, что как-то бесконтрольно присылается вот этот товар. Часто упаковка порвана, там перемотана скотчем, или сам товар, вот как, допустим, в моем случае зонтик был поломан. Почему это никак не контролируется, вот это мне не нравится. И если вы, допустим, хотите на подарок заказать что-то, да, на подарок, то я вам рекомендую заказывать это недели за 2, а то и за 3 раньше, чтобы, если что, вы могли повторно это перезаказать. За тот зонт мне вернули деньги, который пришел с браком. Я сразу же перезаказала. И вот пришел этот зонт, ну, вроде бы все нормально. Зонтик очень красивый. Так что я думаю, человек, которому он достанется, будет рад. Но мы с вами возвращаемся к нашему салату. В общем, вот, все я кубиком нарезала. Свекла внизу, огурчик, сыр, укроп, лук. И сейчас потру сюда. Если не очень любите чеснок, потрите 1 зубчик. Я, наверное, скорее всего, 1 зубчик всего добавлю сюда чеснока. Все, солю, перчу, пару ложек столовых майонеза. Все это перемешаю, закрою крышкой и в холодильник на час уберу, чтобы все ингредиенты смешались, пропитались. Ну, вот такой вот салатик получился. Яркий. Попробовала, вкусный. Но настояться ему надо. Сейчас закрою крышкой и поставлю его где-то. Часок будет в холодильнике настаиваться. А мы сейчас с вами будем делать слойки. Я вам сегодня себя не показываю, сказать честно. У меня не только сын болеет, я заболела тоже. Заболела по своей глупости. Вчера уже так мне захотелось весны. Я пошла на работу без шапки, просто надела капюшон, и мне очень сильно продуло шею. И вот сегодня я намазала шею миновазином, замотала шарфом. И теперь, естественно, мне не хочется вам себя показывать, так что не повторяйте моих ошибок. Все-таки у нас еще не весна, а зима, и не стоит торопиться раздеваться. Самое такое сейчас опасное время.
Ну, будем с вами делать слойки. Вот что нам понадобится для сегодняшних наших слоек быстрых. Это тот вариант, когда, знаете, бывает остается немного картофельного пюре, есть в холодильнике, допустим, пару сосисок там, или ну, у меня вот нет сосисок, есть вареная колбаса, слоеное тесто недавно покупала. Очень удобно, когда у вас в морозилке есть слоеное тесто. Это всегда можно быстро приготовить что-то к чаю, любая начинка, и все, слойки готовы. Вкусно, быстро, сытно. Значит, еще раз повторяю, значит, слоеное тесто. У меня из вот этого теста, здесь 2 пласта, бездрожжевое тесто, получится 8 слоек. Я приготовила уже 8 кусочков колбасы, картофельное пюре, так как я сегодня еще вареники делала, у меня есть картофельное пюре и майонез. Все, сейчас раскатываем пласт и покажу, как будем лепить слойки. Вот раскатала пласт, разделила на 4 части. Каждая часть это одна слойка. И сейчас буду сюда выкладывать начинку. Так, сразу вот говорю. Верхнюю часть, немножко я вот сейчас сделаю здесь 3 надреза, чтобы при готовке выходил пар. И вот на эту часть намазываю немножечко майонеза. Так, вот видите, да? Сделала надрезы. И вот эту часть смазала немножко майонезом. Буквально по капельке майонеза. И сейчас на майонез выкладываю ложку картошки. Вот так вот у меня получается. Значит, майонез, потом ложка картошки. И сверху кладете либо колбасу, либо, если у вас сосиски, напополам я делю сосиску. И по длине смотрю, сколько мне надо. И сверху кладу. Эти слойки чем-то напоминают пирожок студенческий. Кто помнит такой? Ну и сейчас есть. Только пирожки жарят в масле, а слойки мы будем выпекать. Получается очень вкусно, сытно. Вот я слепила слойки уже. Хорошо заделывайте края. Я по краям еще прошлась вилочкой, чтобы уже точно они у нас не раскрылись, когда будут выпекаться. Ну и также я сделаю сейчас остальные 4 слойки. Вот такие слоечки у меня получились. Сейчас я их сверху смажу. Здесь вот у меня уже приготовлен желток и ложечка молока. Смажу сверху. У меня уже разогревается духовка на 180 градусов вверх-вниз. И уже там уже будете сами смотреть по готовности. Ну, где-то минут 35, наверное, они будут выпекаться. Сегодня противень застелила фольгой. У меня, кажется, закончилась бумага. Ну, тоже пойдет. К фольге тоже ничего не пристает. В общем, все, смазываем слойки, ставим в духовку. Вот такие слойки у меня получились. Выпекались они где-то полчаса. Вроде бы симпатичные. Сейчас попробуем. Вот так слойка выглядит в разрезе. Получается сочно. Ну, вот такой у меня будет обед. Все мои пообедали, а я еще не обедала. Уже время у нас 3 час. Уже, я говорю, салатик попробовала. Немножко, конечно, сыровато получилось у меня свекла. Но я поняла почему. Потому что до этого я уже много раз варила ее. 20 минут мне вполне хватало. В этот раз я добавила уксус сразу, как только поставила свеклу варить. А это неправильно. Добавляйте уксус уже практически к концу варки. Тогда свекла будет готова быстрее. И ну, на всякий случай варите полчаса свеклу и сразу в холодную воду. Я варила 20 минут. Но для тех, кто придерживается правильного питания, у меня есть видео, где я говорила, как можно похудеть. Похудеть правильно, там легко, да? Вот сваренная именно так свекла, это самое то. Я говорила, чем тверже будут овощи в вашем салате, тем это лучше будет для вашего пищеварения, для вашего кишечника. В общем-то, а вообще салатик получается очень вкусный. Пробуйте. И для тех, кто смотрит мои видео, и вы находите в этих видео для себя что-то полезное, я вас очень прошу, делитесь этим видео со своими друзьями. Может быть, кому-то тоже пригодятся мои рецепты, мои советы, что я показываю, да, может, кто-то тоже найдет для себя что-то полезное, и человек захочет подписаться. Поэтому прошу тех, кому нравятся мои видео, делиться ими со своими друзьями. Ну, а на сегодня я буду заканчивать. Больше как бы ничего интересного делать я не буду. Сейчас пообедаю, немножко отдохну, посмотрю своих любимых блогеров. Большое спасибо вам за просмотры. Здоровья вам и всего самого хорошего. Встретимся с вами в следующем видео.